Минуты вдохновения на Калейдоскоп ТВ. Иоганн Винкельман и рисующий ветер. На его лучших картинах всегда ты. Художник должен начертить свой план с огнем. Картина может спасти человеку жизнь, а может и забрать ее. Но выполнить его с хладнокровием. Говорят, что удача отворачивается от царства, когда портрет императора начинает терять краски. Желаем грандиозных планов. Острые края предпочитают стачивать. Ты меня понимаешь? Огонька в глазах. Какая красота! Великих дел. Как же он осмелился! Черпайте вдохновение на Калейдоскоп ТВ. Не спрашивай, зачем я это делаю. Не спрашивай. Уходи отсюда.